Так, Chevrolet Cobalt. Сейчас будет стук левой шаровой опоры в подвеске. Сейчас поверну на рельсы направо. Смотрим. Вот так вот. Это был стук левой шаровой опоры. Сейчас еще раз. Вот так вот левая шаровая опора гремит. Особенно когда руль вправо поворачиваешь и на рельсах. Результат такой, что может просто оторвать весь кулак, там вырвет шрус, он выйдет из коробки передач и оттуда выльется масло. Вот. На лежачих полицейских тоже, в принципе, его слышно, но я очень аккуратно проехал. Уже знаю, вот, скоро поменяю.